Всем привет! У многих дома стоят аквариумы, и есть в каждом аквариуме или на каждом аквариуме такой прибор, который называется компрессор. Они бывают вот такие вот компрессора, вот такие маленькие, но качают хорошо, сильно. И шум такой сильный, что спать аж невозможно, да. Аквариум может стоять или в спальне, или в зале, но вы слышите этот звук, и он вас просто уже сводит с ума. Он постоянно гудит, всю ночь гудит, а вам выключить его нельзя, да, нужно, чтобы подача была воздуха круглые сутки. Выход такой: разбирать ничего не нужно. Нужно просто пойти в зоомагазин или в магазинах. Вот есть такие шланги, да, по которым как раз мы подаем в аквариум, делаем подачу воздуха, да, от компрессора. То есть мы этот шланг берем, подсоединяем к компрессору, а ко второму выходу мы подсоединяем уже камень, из которого идет воздух. Вот. Но сейчас тема, да, шумит компрессор круглые сутки, и он вас парит. Вот. Выход такой: берем вот этот шланг, да, замеряем расстояние от аквариума до, например, туалета, или до ванной комнаты, или до кухни, или до балкона, да, или лоджии у кого-то. Прямо берем, замеряем по стенке или по плинтусу расстояние. Например, у вас там получилось 15 метров. Берете вот этот шланг 15 метров в зоомагазине, ставите компрессор на кухне, например, на холодильник, там его включаете, и по вот этому шлангу вам воздух поступает в аквариум. И весь гул остается на кухне, да, или на балконе. Вот такой вот выход. Это когда ничего не нужно разбирать, просто купить вот такой шланг. Он не только продается в зоомагазинах, да, он еще продается, такой шланг, на строительных рынках, в отделах, где продают шланги разного диаметра для разных целей. То есть там есть и поливочные шланги, и для разного оборудования, для сварочного оборудования, резиновые, разные силиконовые шланги. И там есть вот шланг такого диаметра. Вы даже можете с собой взять кусочек, да, своего, который дома есть, и просто поехать показать: вот у вас есть такой шланг. Вот так вот. Если он, например, там стоит рублей 20, да, а у вас 15 метров, то, соответственно, все 300 рублей вы потратите. А то, может быть, и меньше. Вот так вот. В этом районе. Зато шума не будет, шума останется. И еще выход, да, как можно делать. Вот компрессор стоит, он так вот гудит прямо. Я обычно, знаете, как еще делаю? Я беру просто поролон, вот так вот, и ставлю его на поролон. И все. Понимаете? И как можно дальше. Вот. Все, до новых встреч, новых видео. Пока-пока.